Родился в простой советской семье, где была мама и папа. Э -э мама у меня была такая, ну, она постоянно трудилась, пыталась создать какой-то уют в доме. Э -э ну, она была у меня стахановцем. Э -э папа у меня был с золотыми руками, но при этом он был у меня не стахановец, а был стакановец. В 10 лет у меня мама заболела, рак крови у нее был. Обнаружили, в те годы эта болезнь была неизлечима, Это сейчас она вроде как бы там что-то лечится, не знаю. Но в те годы она не лечилась, и она потихоньку умирала, и за три года она сгорела, и в 13 лет я уже лишился матери. Вот. И как бы в 13 лет у меня уже началась моя взрослая жизнь. Первый раз я попробовал алкоголь в 13 лет, начал выпивать. Ну и за алкоголем недолго себя заставило ждать наркотические средства, которые начались в моей жизни на протяжении 20 лет. Я употреблял наркотики. В 18 лет я пошел в армию, меня папа провел в армию служить, но он заболел, у него был инсульт правосторонний, и в 19 лет мне пришла телеграмма в армию, что папа лежит в больнице. Я приехал, и как раз я успел на похорон, чтобы похоронить отца. То есть я с армии уже пришел, полностью сиротой был. Когда я уехал с этого города в 2015 году в Киев, уехал с целью для того, чтобы убежать от наркотика, потому что многие вещи, которые я пытался делать в своем городе, ну, закончить наркотическую жизнь свою. То есть были всякие разные способы. Были способы ездить до бабушек адалок. и гадалок. Ну куда только я не ездил, и в больнице ложился, и прокапывался, но это ничего не помогало. Последнее, что оставалось, уехать оттуда с этого города. Я думал, что поменяется круг общения. Работал я автомалером на СТО, зарабатывал хорошие деньги. Ну, и пока я работал там, пока эти деньги были, я мог позволить себе. Ну, очень много наркотика. И в один прекрасный момент, когда закончилась работа, естественно, на работе узнали, что я употребляю наркотики, и таких людей, как наркоманов, на работе не ценят и не держат. И меня выгнали с этой работы. Выгнали с этой работы, и оказался на улице, оказался без денег, и оказался с очень большой дозой наркотиков, ну и плюс ко всему, с судимостью, с условным сроком. Ну и что оставалось делать? Оставалось воровать. Начал воровать, и поскольку я воровать не умел, не умел. В каждом месте, там где я воровал, это были супермаркеты, гипермаркеты, я попадался охране, они вызывали полицию, и на меня заводили еще одно уголовное дело. В этот период я понял, что дальше смысла нет бегать, и надо что-то делать с этим появился такой человек, он, ну, мы с ним разговаривали, и он говорит мне, где ты вообще, ну, где ты живешь? Он мне предложил центр реабилитации. Он говорит, я был на центре реабилитации, есть выход. Я как-то пробовал центр реабилитации. Не хочешь поехать? Он мне предложил реальную помощь. Он мне рассказал об, этой, об этом центре реабилитации, что на центре реабилитации будет меня ждать. И я согласился поехать на центр реабилитации. И три месяца мне было плохо. Я был и падал на ноги, я не ходил, но знаете, когда я открывал Библию и читал, первое откровение, которое я получил на центре реабилитации после трех месяцев, это было написано в Библии, это было написано такие слова, что служите Господу Богу, и Бог благословит и хлеб и вино. Я понял, что надо служить Богу. Я просто смотрел на наставников, смотрел на лидеров, и мне хотелось... Так же само ну, нести какое-то служение, а тем более ранее, когда я еще был в употреблении, не зная Бога, я просто выходил в подъезд, когда я употреблял, и выходил в подъезд, кололся, садился на ступеньке, плакал, и я взывал до Бога, я говорил ему, что если только каким-то образом ты поможешь мне избавиться от этих наркотиков, я буду служить таким же людям, как, как и вот ты сам. Ну и оно так и получилось, и Бог так все устроил чудным образом, что я ощутился на центре, и меня, знаете, включило, включило, в служение, служить. И я начал участвовать во всех мероприятиях центровских. Когда пришло время, и пастор мне сказал, что осталось три или четыре месяца, я не помню, за четыре месяца, по-моему, мне сказал, что будет библейская школа, и ты поедешь учиться на библейскую, на библейскую школу. Но я понимал, что те проблемы, которые тянулись еще, когда я был в миру и когда я окололся, эти судимости, может быть, полиция, и этот розыск, он всплывет, и меня привлекут к уголовной ответственности. И я принял решение на Центре реабилитации решать этот вопрос. Я озвучил это пастору, и он благословил на это дело меня. Я поехал, нашел следователя этого в райотделе на Троещине. Нашел следователя этого, она была, конечно, изумлена когда меня увидела, потому что на протяжении пол, полутора года меня ну искали, не могли найти, я был в розыске. И тут я сам явился. Первый суд он мне дал возможность остаться на свободе и ну, пойти на поруки. Было 7 или 8 судов, я точно уже не помню, сколько было судов, но было их много. Постоянно были какие-то вопросы, какие-то проблемы, то не пришел прокурор, то не пришел судья. Знаете, все ездят на суд с сумками уже. Они ездят, что понимают, что они будут сидеть. Ну, тут у меня внутри была вера такая, что у меня не посадят. И каждая, при каждой встрече с прокурором он выходил, он, ну, мы с ним как породнились уже. Он при каждой встрече говорил: что ты нарядился? Ты приехал, тебе сегодня могут э, припаять, и ты поедешь на эти 7 лет э, в тюрьму. Знаете, но я с большой уверенностью говорил ему, что я не поеду ни на какие. Он мне э, с его стороны стучали такие слова, что. Говорит, он 25 лет работает прокурором и за эти 25 лет не было такого случая чтобы кто-то вышел на условное, на условный срок с такими статьями ну с такой статьей был последний суд 8 -й. перед этим судом перед этим судом я помню этот день как сегодня я вечером пошел в пост и молитву и я целую ночь напролет я до суда молился. Молился, сокрушался, были слезы. И знаете, в этот момент я услышал под утро были такие слова: «Не бойся, я тебя держу за правую руку». Знаете, я на тот момент, ну, не, я не понимал, что это был Господь. Знаете, пастор мне сказал, что это слова из Исаии, которые написаны в Библии. И, и я понял в тот момент, я понял, что все, никаких, ну, никакая, никакой суд он не свершится надо мной. И когда мы приехали на этот суд, шел процесс. Во время процесса я не слушал ни судью, не слушал ни прокурора, не слушал ни, никаких этих э, делов, которые шли в процессе. Я просто молился про себя. В конце мне только было одно интересно, когда суд удалился для вынесения приговора в свою комнату. Вот. И когда они вышли и сказали такие слова, встать, суд идет, и для выношения приговора я, ну, мы, мы поднялись, и судья начала выносить приговор, тогда я только прислушался к этому приговору. И я услышал такие слова, присудить его меру наказания в виде штрафа в 1200 гривен. Знаете, на тот момент ну, это было ну, это я, ну, это было, это были просто такие эмоции, с которыми я, ну, не мог даже согласиться. Я, ну смотря на глядя на этого судью, он на меня смотрит и он мне говорит: "Вы готовы заплатить прямо сейчас этот штраф?". Я говорю: "Конечно готов я заплатить этот штраф". Говорит: "Идите платите, принесете мне чек об уплате и вы свободны". Да. И после суда, когда я оплатил этот, когда я оплатил этот штраф, когда я зашел в зал суда для того, чтобы отдать чек этот, я встретил возле зала суда прокурора. И он, глядя на меня такими, ну, такими ошеломленными глазами, он посмотрел, он говорит, я 25 лет работаю в судебной, ну, в суде работаю. И говорит, я 25 лет, я никогда не видел такого случая, чтобы так, такое произошло, говорит. Говорит, я просто ну, был ошарашен, говорит, выроком который вынесла судья ну, для, за эти статьи и знаете такие слова э, прокурора они были просто э, как Илей на душу он говорит э, вы знаете говорит я хочу тоже знать такого бога, э, которого знаете вы. Я говорит немного выпиваю э, если я буду много выпивать, я смогу попасть до вас на центр чтобы познакомиться с, с таким богом. Мы ему сказали, конечно, можешь ты попасть к нам на центр, чтобы познакомиться с таким Богом. Вот такое чудо большое, которое произошло первое в моей жизни. Знаете, хочу всем посоветовать это откровение, служите Господу Богу, и Бог благословит, и хлеб, и вино. Знаете, и Бог благословляет, и Бог верный. Бог благословил семьей, Бог благословил здоровьем, и я верю, что дальше будет больше.